Что стучит в вашу дверь? Стучит мужчина с любовью, желанием завоевать ваше сердце, потому что вы уже завоевали его сердце. При этом вы даже не подозреваете об этом, что есть тот самый человек, который грезит только вами, и этот человек вам будет дарить не просто любовь, а любовь в высшем понимании, как дар. И вам необходимо быть готовы к принятию данной любви, потому что эта любовь, она зажжет и в вашем сердце искренность, взаимность. И вы почувствуете, насколько вы ценны, потому что вы есть единственное и неповторимое.